Слава Богу, браты и сестры. Я теж с Никополя, звать меня Саша. Я не с детства верующий. Тут много людей, которые находятся в репцентре. центре Я трошки так, трошечки вскользь э, скажу, как это у меня было. Да? Я уверовал в 2006 году. Я такой ревностный беззаконник был. Ходили по нашему городу несколько верующих человек, и они меня встречали, говорят, ты бандит, и умрешь скоро. Я их так не любил. Я вот только как побачу, вон идут. Я текаю на другую сторону дороги. Думаю, опять меня будут мозги компассировать. Але в глубине души я так хотел, завидовал. Думаю, вот бы мне таким стать. Но я эту мысль отгонял. Ну, это нереально. Это ну, просто это ну, нереально. И я их отгонял, эти мысли. шел дальше делать свои беззакония. С 15 до 40 лет я вот, ну, был бандит, наркоман, и все, что с этим связано, милиция, тюрьма. И все, ну, все, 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 все это было. И я к чему это все веду? Да, доживя до 40 лет, я уже был такой себе покосившейся хатой, без здоровья, без знакомых нормальных. Короче, ну кому такой человек нужен? Да, одна мама еще оставалась. Ну, единственное во мне, что было, я любил читать. Читать под наркотиками читаю, мне нравится это, и кончилось чтиво у меня дома, я лазил, лазил, нашел какую-то книжку валяется дома, Идионовский Синий Завет, откуда он на меня попал, я не знаю, мама коммунист, папа нормальный человек, выпивающий в то время, ну, нас верующих в семье не было, мне не, неизвестны вообще. Я ее начал листать, будучи беззаконником, читать начал, непонятно ничего, как действует Слово Божье на человека. Читаю, написано, что если вы, будучи злы, умеете доброе даяние давать детям вашим, тем более Отец Небесный даст Духа Святого, просящим у Него. И оно раз и попало в сердце это слово, в беззаконника. И я ходю по улице, следующий день, следующий, со весной было, выходя на улицу, идя там по своим делам, куда я там ходил, да, я, как я понимаю, я молился, я говорю, Господи, Ты в той книге обещаешь всем людям давать Духа Святого, условие одно – просить. И вот я весной это вычитал, и весной Бог дал мне покаяние. И в этот же день крестил Духом Святым. И я так, у меня это было, я зашел на квартиру к верующим, наркоманам, а вышел, я не пойму, что со мной произошло. Бог заговорил до меня стихами, местописаниями, которые были написаны на стене. Я вышел, не пойму, что со мной, время уже, ну, колоться, потому что мне непогано должно быть. А вон не оно непогано. Оно куда-то делось все. Новая жизнь вошла в человека. Матюки куда-то пропали, желания вот эти беззакония творить куда-то пропали. Хочу что-то э, сказать, ну, брехню какую-то, язык не поворачивается, Я кто-то его держи за веревку. Вот такое состояние первой любви у меня длилось, наверное, лет пять, я ходил, не касался, как мне казалось, ногами земли, да, Бог вот так вот, ну, пришел в мою жизнь, слава Господу. Это 25 лет беззакония, и Бог простился и поставил на своем твердом основании, але я потерял много времени, друзья, будучи христианином, я жил по воле своей, я не грешил, там, там, какие-то грехи не делал, но я жил для себя. Я мини, опять я мини для себя, на э, Божье дело какое-то, у меня часу не хватало. Я всегда знал, что мне надо проповедовать Евангелие. Вот я как-то всегда знал. Но у меня времени не было. Не было. Может, какой-то один день, час, на базар выходили, как вот, знаете, в Ветхом Завете, <coughs> ягненка кривого и косого, на тебе, Господь, то, что мне уже не надо. Проповедовали, остальное занимался своим временем. Такой был период в моей жизни, он дуже сильно затянулся, о чем я жалею, каялся, и слава Богу, Бог дал ну, разумение и понимание. Я сейчас трошки начну за последние времена рассказывать. Город наш, он считается официально зоной боевых действий. Вот там, где было Каховское водохранилище, оно ушло, это конец города, и дальше минные поля стоят. А 7 километров уже российские войска, пушки их, они не ходят пешком, бо там ну, речечки тоненькие, ручейки остались, оно, видно, перейти нельзя, але стреляют постоянно, это грады, пушки, IPV, вот эти дроны, это, это, это ну, нема такого дня, чтобы там 30, 40, 50 этих обстрелов не было. Это вот приблизительно такая обстановка в нашем городе находится. Если брать э, тот период с коронавируса, знаете, Писание, кажется, же, э, всякий, рожденный от Господа, слышит голос Духа и не знает, откуда приходит и куда уходит. Аминь. Брат Ва, Ваня вчера говорил, мне реально, как это происходит. И я вот такой тоже человек по натуре, мне надо пощупать. И мне надо реально, ну написано, то написано. А как оно? Меня тоже интересует, как Павла не пустил дух, как это было. Как он ему говорил, иди туда или делай то. Как это на самом деле? Как это? Как это? Поэтому Дух Святой, Он не просто дает знамение человеку, крещенному Духом Святым, Он еще хочет мать общение с тобой и со мною. Он будет говорить и мне на понятном тебе языке. Многообразно. Многообразно. Я сейчас не буду подчеркивать это, но многообразно. Хочу зачитать одно местописание коротенько, выборочное, 8 глава от Матвея, 5 стих. Нет, шестого. Там такая история сотника с Иисусом Христом. Сотник говорит: Господи, слуга мой лежит дома в расслаблении, жестокой страдает. Иисус говорит: Я приду и исцелю Его. Бог говорит: Я приду Тебе домой и исцелю Твоего Сотника. Сотник же, отвечая, сказал: Господи, я не достоин, чтобы Ты вошел под кров мой, но скажи только Слово и выздоровеет Слуга Мой. Дальше пропускаю, читая 10 стих. И услышав сие, Иисус удивился и сказал, идущим за Ним,. «Истинно говорю вам, в Израиле я не нашел такой веры». Веры не нашел. В чем вера заключается? Треба, чтобы Бог слово сказал в твою жизнь. Винкол и скажи», читаю 13 стих, «и сказал Иисус сотнику, иди, как ты веровал, да будет тебе, и выздоровел слуга его». Переводя это все на наш сегодняшний день, вот в эти времена тяжкие, начиная с коронавируса, я начал задавать Господу пытания. Господи, что делать? Что мне делать? Бог меня в коронавирус отправил работать в такое место, где люди от меня не текали. Я с ними мог благове... ну, говорить, благовествовать. Да? Я это пропускаю. Дальше приходит война. Ну, война в нашем краю, она очень ярко выражена. Многие люди сразу, сразу начали удаляться. Мы начали спрашивать с женой, что нам делать, куда нам ехать, что нам делать. Ну, все едут, нам тоже надо ехать. А Бог каже, проповедуй, иди. Иди, проповедуй. Як це він мені каже, да? Якщо там він на сердце ложил, то тут він мені каже через Писание. Я день не открою, мне Писание каже, иди, проповедуй. И послал их, и дал знамение, и дал то и все. Иисус послал. А я смотрю на себя и на женку, І ну з ким мені йти, ну, з жінка, більше не з ким. Почали ділять перші шаги, почала команда прилагатися. Почала прилагатися команда, почали такі села з'являтися, людей сотні було зразу, багато було, друзів. І знаєте, є євангелісти, ну такі моцні евангелісти, є ну, хороші евангелісти, а є ото от так собі. Ну, це я це я так собі. Але діло не во мне. Дело в тому, що каже Бог, Він робить роботу. Винробы. Ни один из нас не ее. Мне дуже было важко. Я боялся даже в подумках сказать: Господи, вот я, что повелишь делать. Боже сбавь. я так и боялся сказать, потому что я был полон планов своих. У меня дела там, я самый занятый человек среди вас был. Да, Ну, так думает каждый. Но тогда мы с женкой уже как бы, ну, осмелились, начали молиться. Господи, что повелишь делать? И Бог берет людей, ну, таких вот, как я, ничего не значащих, и робы свою работу. Команда, люди. Вот сегодня э, два брата кхе, свидетельствовали, да, один спеваю. С Владиком мы проехали всю Украину, ну, я так посчитал, 300 тысяч я заездил, наездил за вот эти три с половиной года. Мы с ним вдвоем ездили, нас нигде никто не трогает. Но мы не ехали отдыхать, мы не ехали по своим делам, мы постоянно ехали, куда ну, мы считаем, или куда нас посылают братья, или куда зовут братья, по делу Божьему. И Бог, мая свою справу, вин все это регулирует, да? И этих двоих никто не трогает. По сей день, да? Братья, как важно, я хочу обратить ваше внимание на некоторые принципы, принципы Божии есть, друзья, которые, применяя в своей жизни, мы ну, будем счастливые, благословенные люди. Я думал, я буду благословенный, думая, как сегодня звучало, не умом, не умом Христовым, а человеческим. Я в карман в один что-то положу, в другой. Жинка е, я мне Бог тоже дал, да? Что есть, еще что есть, я буду счастливый. Но добиваясь этого, оно как-то счастье все время куда-то отодвигалось, отодвигалось, и что с не оно. А тогда же Писание читаешь, и Бог говорит. Я сразу не понимал, когда покаялся, зачем мне читать Писание? Он, пастор, читай, он мне не расскажет. Мне браты казали, читай ты, оно с тобой заговорит. Думаю, как оно может говорить? А сегодня я свидетельствую, что оно говорит человеку. Оно человеку говорит. Есть надежда призвания. Люди, на коли покаялся, человек, да, это только начало. Писание, кажется, рождение свыше увидел Царствие Божие. Дальше надо родиться от воды и духа, войти в него. А дальше Иисус скажи, и войдешь, и выйдешь, и пожить там, пожить в деле Божьем, в Божьем деле. Вопрос такой, кто я во Христе Иисусе? Если человек этот вопрос начинает себе задавать, это уже значит подрос человек. Да? И если этот человек будет входить в то призвание, в то предназначение, куда Бог его посылает, Там буде він щасливий, там для нього доля, друзі, там для нього все, що оприділив Бог. Я свої розмышлення вам скажу: в початку Біблії написано, що Бог в днів творив, творив діла свої, в седьмой день почив, Да? По-другому сказати, вся жизнь на землі сотворена Богом уже в ньому, Так чи ні? Так. Тому мені не надо нічого видумувати. Христианину не надо ничего выдумывать, надо взыскивать, не взыскать, а взыскивать лица Божьего и мать вот это водительство. Вин сотворил эту жизнь, и моя жизнь там уже в него есть. Мне не надо знать и делать шаги в этом направлении. И все будет происходить по воле Божьей. Слава Господу, друзья! Живя в нашем краю, да, брат сказал, что там у нас водичка появилась, она у нас и по сей день течет, да, сразу крутили у виска пальцем, что вы делаете? А у нас пастырь был, Саша Бережный, каже, делаем, делаем, делаем. Ему Бог открыл, зробили. По сей день все село ходит и берет воду. Я уже ограничил, я больше 20 литров в руки, ну не даю, не даю. И то в месяц выходит 50-60 кубов, иногда больше. За это все платить надо. Эти все осмосы, электричество, реактивы, эти химикаты, чтобы вода чистая была. Где оно берется, друзья? У меня нету этих денег, но постоянно эти счета плаченные. Как оно? Справа Божья. Справа Божья. Если ты скажешь, вот я, Бог тебя определил, Он уже определил тебя где-то, ты есть кто-то во Христе. Ты не просто такой кораблик плавающий, в христианском море, куда ветер подует. У тебя должна быть цель, она будет двигать тобой. Будет цель от Бога, будет смысл жизни. Я вам скажу, будет смысл жизни. И тогда людина, начиная, ну, ну как это сказать, жизнь тогда в нем появляется, вот это вот, которая двигает им. Не просто поел, попил день до вечера. Все это, ну, как бы надо понять трошки, братья. Так уж хочу засвидетельствовать Брат, что это спевает, да, Влад. Он такой, ну, как бы скромный человек. В начале войны, кажу, ты что-то умеешь делать? Ничего не умею. Колы спевал, коли выпивали. Ну, так бери гитару. Да я уже забылся. Начал тренироваться. Сегодня спевая на улице. Он, говорит, микрофон не надо. Он там поет, людям. Людям спеваю. Он живет в пятиэтажном доме на пятом этаже. И вот так вот, где, вот так бе белый домик, вот там еще пятиэтажка. Там снесло несколько этажей. Напротив его, у него там пару шипок вылетел, осколок прилетел, упал на ему на тело, но почему-то он захолол, пока летел. Он живой, он никуда не девается. Ему уже давно пора, как вот укажут, удочки смотать и куда-то куда, -то, куда -то ехать, Да? Але человек понимает, что Бог его там определил. И что, братья, знаете, я вам скажу, Бог убирает страх смерти. Вот что интересно. У нас, когда Война началась там, этот Энергодар от нас по диагонали, вот так вот по бывшему руслу, там, я не знаю, километров 8, Энергодар это атомная станция запорожская, туда вошли эти войска российские, и как они только зашли, там кто-то стрельнул куда-то раз, и ну просто колонна от Никополя до Днепропетровска, это 100 километров, ну вот сразу массово все начали, начали удаляться с наших краев. І я так собі лежав на дивані і думаю, кажу: Господі, ну, это ж зараз радіація. Ну, і почав собі придумувати, що воно там, смерть така буде. І це лежу, лежу, і кажу, Господі, ну і що? Ну ти мені сказав тут, як оно, ну, колека, руки, ноги відпадуть там. Ну, ну таке, думаєш. Приходить Бог, і от, знаєте, як от мильний пузир, от, пух! І десь страх дівся. От як то ну, от я только так можу об'яснити. пух, и немає его. И немая. Сегодня мы живем, мы знаем, что наша жизнь, она в руке Божьей. Человек, который живет для Господа, жизнь его в руке Божьей. Ни на один день больше не проживешь на этой земле. Ни на один день. Но ни на один день меньше. Пока Господь не скажет, хватит. И об этом заботиться не стоит. Стоит заботиться о том, чтобы не предстать перед его лицом и не оказаться пустым. Как вчера говорили, пришел пустой, без, без плода, листья были, зеленел, что-то себя представлял, а плода нема. Вот об этом стоит беспокоиться, братья и сестры. Время бежит дуже быстро, я как бы много что маю сказать, але, ну, за неимением часу. Хочу еще подчеркнуть одну такую мысль, знаете, еще страх у христианина может быть от таких вещей, когда хата моя, семья моя, Діти мої мої. Жінка моя, машина само собою моя, да. усе, що є, це все моє. І я тоді, як ото квочка над цим всім, мені хранити це треба. І страх приходить. Як будуть діти, як то все буде. А коли це все, що ти маєш, це не твоє, це тобі Бог дав, так він і сохранить, Він і употребить. І страх уходить. Я рекомендую менять мысли на ум Христов, как сегодня брат сказал. А ум Христов, он дуже обширный. Каже, шукать царствие Божьего и правды его. А что есть, что пить, шукают кто? Язычники. Так что я уподабливаюсь язычником. Что я на первое место ставлю то, что мне не надо ставить? А то, что Бог, каже, ставлю на, на место второе, чи третье, да? Писание каже, кто любит такая тема, что одни ну, вообще не говорят. Сегодня брат Ваня, кто любит отца или мать, или жену, или детей, или жизнь свою, больше, Писание каже, Христос, чем меня, он просто недостоин быть моим учеником. Господи, да ну что недостоин, ну я, я баланс найду, не найдешь. Не найдешь баланса. Я как-то трошки пробовал, у меня не получилось. Я думал, финансы, Бог это все как бы сформулировал сбалансировать и будет нормально. Не, что-то одно будет занимать тебя, а что-то второе ты будешь отодвигать. Так вот, если что-то для, дороже для тебя, кроме Бога, то он будет на втором месте. Упование не будет. Самого главного. Кто тебя доведет до неба? Дух Святый балакать с тобой не будет. Ты нуждаться в нем не будешь. У тебя все есть. Ты достаточный человек. Слава Господу, церковь посещаешь. Но нужды нету в Боге. Аминь. Понимает кто, о чем я говорю? Это уже не для людей, которые на реабилитации, это для взрослых людей. Нема упования, бога не. Он как бы есть, но его нема. А когда живые отношения, когда брат вышел, плачет, когда Бог что-то скажет. Знаете, когда Бог что-то скажет, я вот маленький пример такой приведу Загидиона. Гедеона. Да, пришел Бог и говорит ему, иди спаси Израиля с вот этой силой твоей. Я задавал вопрос, Господи, яка сила? Ты же сказал, иди, силу-то ты не дал. Где сила? Ну, в чемодане, чи в мускулах, чи в чем она та Где? Я такой вот практический человек. Где сила? А сила в том слове, что тебе сказал Бог. Вот так и мне сказал, иди проповедуй. Я думаю, як, у меня ни машины нема, ничего меня нема. Начали делать шаги, Бог почав прилагати, тому що чоловік пішов робити його справу. Він дає все. Усе дає. Ось буст стоїть, він не мой. Мені Бог його дав. Хтось спросить, як, да? Підійдемо, я вам потім розкажу. Це другий за війну, один трошки там порешетили. Ну все одно їдемо, є, є на чому, браття. І сила в чому? В тому, що Бог сказав, як я казав, що якщо Євангеліст так собі, але Богу нужен чоловік. Павел каже, вот я потрудился, да, и действительно труда. А потом каже, впрочем, не я, каже, а благодать, а я тут, ну, как бы с нею. Так оно и есть по сей день, так че нет? По сей день, просто нам нашу жизнь жалко, мы ее не отдаем Христу, мы ее проживаем сами, эгоистичной христианской жизнью. Я уже так кажу, как я думаю. Аминь. Аминь, друзья. И вот последнее, что я вам скажу, а зимою уже у нас, у нас там от наших вот этих поездок по селам образовалось шесть собраний сельских. Вот тут сидят два брата, я везде об этом говорю, брат Славик и брат Коля. Они мне кажут, а что вы то вот ездите там, проповедуете, возите там тонны туда-сюда, а где результаты? А я так искренне, один сразу, а потом второй через неделю, я уже не помню очередности кто. Кажу: а какие результаты? Где собрания от ваших вот этих деяний? Я так искренне удивился. Ну, сказал-то и сказал, знаешь. Через неделю второй встречается на моем пути. Точно такие вопросы задает. Где результаты? До да меня доходит. Бог поправляет, корректирует. Вы работаете, а вы надо вот так. Получилось шесть собраний. Два собрания церкви разобрали, а четыре собрания осталось в Никопольской церкви. В одну Бог уже дал хату в прошлом году. Брат уже сказал, там надо и до и трошки доводить. Одно собрание находится в селе, на, по, по, по бережью село стоит, капуловка в конце села, минное поле и дальше все, там уже ну опасно, там в селе опасно жить находиться. А там есть собрание, брат взял ответственность за это собрание, там постоянно проходит служение. Було таке, що приїхали на ланосі, а на, уїхали без вікон на тому Да? А люди, отакі вікна в клубі проходять, там, два збирання два в неділю, два. У клубі, а вторе вже вдома, ну, отакі вікна здорові, а селяни ж вони на 12, а вони трошки опаздують. І хто зайшов, вже, вроді молитися почали, а ті ще йдуть. Починають стріляти, воно там, от дим пішов. Ті, хто був в зобранні, вже молився, нікуди. Тут, кажуть, Бог. Мы никуда. А те, кто еще бег, поразбегались. Те, кто хотел зайти, еще опоздали. Вот, ну, факт такой, поразбегались. А эти тут, скажу, не-не, тут собрание, тут Бог. Он нас сохранит. Вера у людей появляется. Так не в этом ли же смысл христианской жизни? Бог дал мне спасение. Так а что мне теперь? Ну, закрыться в клетке и сидеть на диване, и ждать, пока я помру, что попаду в Царство Божие. Так и помирать тогда не захочется. А Павел говорит, Жизнь для меня Христос. Вот тогда смерть не страшная. Вот тогда смерть для него приобретение. И вот, вот эти собрания, они у нас есть, да, вот молодой парень проповедовал только что. У нас нету служителей, у нас один пожилой служитель, ну, дьякон есть, ну, как бы, нету. Семь братьев всего в Никопольской церкви. Брат отвечает за два собрания. Мы уже якось там помогаем, чтобы оно же было. Молодый, тоже, как я говорю, так себе, да, але несет как бы, э, как это сказать, ответственность не рядового, а большего. И Бог, Бог доручает, доручает, потому что в Запорожье были конференции далеко до войны, Бог говорил, я изменю ход служения, я сделаю так, что будет по-другому, он брат Коля тоже помнит, да. Але он сказал, будет таке, что будут вашу местность идти за границы, Каравани смотреть на силу Божью. Цього ще так, по большому счету, немає. Але, мабуть, ще ж це буде. Да? І от зимою, я про себе. Я почав про Гедіона. Да, коли Бог йому сказав, Він начал торгуватися з ним, але пішов і Бог почав робити роботу. Хто читав, пам'ятає, що Гедіон не воював, Бог воював, Бог тільки чи Гедіон робив те, що йому Бог казав. Отак от і я. Зимой уже сижу, эти собрания есть, они работают, они без меня работают. Если меня оттуда убрать, они будут работать. Там есть кому, что и как, да. Я задаю Господи, а что дальше? Может, еще какие справы есть? Ну, молитва такая, день, два, три, неделю. Я не знаю, сколько я молился с таким питанием. И Бог кладет на сердце, дети, дети. Я начал смотреть по сторонам. У меня двое детей, они взрослые, кто знает где. Значит, это не мои дети. Ну, человек начал размышлять. Начал размышлять, я начал смотреть на этих детей по селам, где мы ездим, да, там есть дети, надо для них, значит, делать лагеря. Опять смотрю на свои руки, у меня нету ничего, абсолютно ничего, никакого инструмента, ни конфеты, ни, ни мяча, ни, ни, ни батута, ничего нету, ни команды нету, а лишь Бог сказал, надо идти. Начал делать шаги, начал делать шаги. На сегодняшний день у меня э, люди спрашивают, что тебе еще надо? Я говорю, все, ничего не надо. Все а есть. Будет. Ничего для детских лагерей, ничего не надо. До конца года у нас есть. И мы планировали, ну, там, думаем, 30 человек, ну, 40 соберутся. А их 100 приходят. Их 100 приходят, братья. И там, где есть собрание взрослые, в этих селах теперь детские школы есть. Так Бог на это ж заранее дивился. Он бачил это все. И кому скажет, иди, и слава Богу, что кто-то пойдет. А если не пойдет, он тебя поменяет. Он другого пошлет. А где ты будешь? Аминь. Аминь. Дальше нема коли балакать, ровно 12 часов. Я хотел бы попросить братьев, які на ключевых каких-то позициях стоят, чтобы они помолились за нас, за наш регион, чтобы Бог припоясывал нас силою свыше, чтобы давал нам... Ведение для труда и чтобы мы, ну, трудились там по воле Его, чтобы Вин созидал свое дело. Аминь.